Здравствуйте. Опять коротенькое видео вам закидываю. В общем, ситуация такая. Проехал я после ремонта двигателя 1000 километров. Я вам не сказал в том видео, когда я собрал движок, но я тогда и не обратил на это внимания. В общем, ситуация такой. Завожу тачку, движок без нареканий, на нейтралке, на холостых оборотах. Есть некий такой стук в коробке, именно в коробке. Сначала я сильно так и не вникал. Думал, может сцепление, может быть, хрен знает. Но смысл в чем? Стук этот сильно не увеличился, но начал я задумываться, что в итоге может стучать там. Почитал в интернете, движок у меня 1.5, коробка механика. Стучит, скорее всего, в коробке первичный вал. Как советуют люди, лечить эту коробку смысла нет, она сильно дорогая. Покупать тоже смысл. 50 тысяч стоит коробка. В принципе, если взять общую там статистику комментариев, что люди пишут вообще по этому поводу, пишут то, что эта коробка долго так может ходить с этим стуком. Кто-то поменял там масло, у кого-то прошло. Вот, в таком плане. Со своей стороны, я что хочу сказать, я тоже думаю, что, постукивает коробка немного на нейтралке. Постукивает и постукивает. Но так или иначе, масло заменить я заменю. Я чуть-чуть погуще взял масло. Там буквально допуск 75 на 85 у лансеров. А я взял 75 на 90. Недорогое лукойловское масло. Как бы в коробке 2 литра. Сейчас заедем на эстакаду. Посмотрю вообще, сколько у меня масла в коробке. Солью, посмотрю, в каком состоянии оно. Машина прошла 190 тысяч. Ну и, соответственно, залью новое, посмотрим. Может быть, вылечится коробка. Но это, скорее всего, вряд ли. Может быть, у меня вообще там масло хана, хрен его знает. В общем, ладно, что. Сейчас все ключики, наборчик собираю и едем на эстакаду. Давайте. Так, ребят, доехал до третьего гаража. Сейчас, если послушать, но сейчас не слышно. Она временами. Сейчас нагреется коробка, будет слышно. Короче, купил я масло, вот 2 литра лукойла. Трансмиссионное, там GL4, все дела. Короче, написано по мануалу 200. Этого было 2 канистрочки. Сказали, оно одинаковое. Поэтому я докупил там 100-200 грамм долить. На всякий случай. Такое. Как-то так. И эту. Шприц самый дешманский. Тот потерял, где-то был у меня. Вот сейчас вот как-то странно. То сильно, то слабо. Вот как с города приедешь, покатаешься прям вот долго на ней сильно, то прям стук такой не слабенький. Фиг знает, что это. Сейчас, как назло, хотел вам показать, он слабенький. Вот это ждать я не хочу, когда он опять начнет стучать. Поэтому просто по-любому надо поменять масло в коробке 100%. Что бы это ни было. Все-таки 190 тысяч, я не знаю. Хоть это и механика, конечно же. Все равно я не в курсе, когда его там меняли. Посмотрим, что там за состояние масла. Сейчас еще на эстакаду заезжать. Она такая неплохая. Все, ребят, доехали на эстакаду. Вон она. Сейчас будем пробовать заезжать.
Пиздец, хуй заедешь на нее, блядь. Страшно. Начальник кооператива сказал, поехали на нормальную эстакаду, тебя запущу. Сука, когда просто так просишь, хуй, блядь, кого запускает. Тут видишь, что я уже весь, блядь. Ну, одно и хорошо. Пока заезжал, сука, сцепление начало подванивать. Эстакада, блядь, дебильная. Да потому что дождь идет еще. А дождь идет. Соответственно, скользко, блядь. О, сейчас на нормальную яму заеду. О, вот это более-менее яма. Один хер тоже, блядь. Не пиздануться просто, яма, блядь. О, вот это яма более-менее. Здесь можно делать. Как назло, говорю, коробка сейчас вообще практически не стучит. На камере не будет слышно. Но она, блядь, стучит. Вот в чем причина. Goodbye, говорит. Пока. Ладно. Сейчас посмотрим, что там по маслу у нас. Сейчас посмотрю, где там заливная эта горловина, блядь. Ебать, яма здоровая. Все, ребят, разобрался. Вот сливное. Заливное за гранатой получается. Такая же пробка. Под шестигранник. Сейчас будем пробовать откручивать. Заливную, наверное, сначала попробуем. Но масло побежало. Ну нет, оно. Это непонятно. Интересно, сейчас пацаны покажу, каким цветом. 2 литра точно есть. Вот смотрите, какое масло. Чернющее, вонючее. Но 2 литра есть. Сейчас попробую, поменяю, что покажет. Но по-любому надо было менять, еще раз показываю. Ему капздец. Хотя по пробке заливной я ее не трогал. Видно, что когда-то меняли масло. Кто-то был красавчик. Наверное, это было давно. Раз масло такое, блядь. Так, ну что, попробуем сверху залить. Он наш. Сейчас я попробую вам показать. Видно, не видно будет. Короче, пробка аж вот тут. За гранатой получается. Так получилось, что четко вошел шприц. Ну, точнее, туда этот шланг. Поэтому сейчас здесь снимаем. Заливаем. Шприц масла-то. Так, ну все, залил я, в общем, 2 литра 100 грамм, как раз получился уровень. Ну, то есть пробку откручиваешь, если масло бежит, аккуратненько так льется, значит все, это уровень. Как-то так. Сейчас все обратно. Хотя что, здесь пробку закручу, воздухан поставлю. Посмотрим, что покажет машина-то. Ну, так или иначе, я думаю,
по времени, по километражу надо было масло менять. Поэтому как-то так. Ну все, ребят, собрал все на место, как было. Сейчас пока буду убирать, руки вытирать, аккуратненько заведу ее, пусть постоит, погудит, посмотрим. Я думаю, что стук это не уберет, как и замена масла. Если стук механический, то он и будет. Ребят, на удивление, машина вот уже стоит, работает минут 10 точно. В общем, стуков пока не появляется. Может быть, правда, дело в масле было, фиг его знает. Если у кого-то было такое на Лансере 10-м полторашке механика, напишите обязательно в комментарии, как лечили стук в коробке и что у вас было. А стук был, 100% стук был, прям такой, нехилый. Сейчас сцепление вот выжимаю, отпускаю, вообще изменений никаких. Все равно. Ну хотя, если прислушаться, чуть-чуть что-то есть. Но я вам серьезно, пацаны, говорю, было сильнее намного. Время покажет, как обычно. Кстати, ребят, насчет время покажет. Помните, в прошлом видео, где я вырезал катализатор, я сказал, поезжу, скажу вам как. Говорю. Без катализатора проехал километров 600 без прошивки. Что я вам могу сказать? По расходу. Я не знаю, у меня такое ощущение, что она меньше жрать стала. И не только у меня, а у бортового компьютера. Сейчас я не знаю, сколько покажет, пока она стоит. Короче, в среднем было... Дверь показывает открытую. Ну вот сейчас 9,4, но это до хрена, потому что она стоит, работает. А до этого, когда катаешься на ней по городу, примерно 7,8 показывает. То есть как-то так. Что еще? По разгону изменений как таковых нету. Ну, вроде как на низких оборотах пропала вот эта вот затупленность. Все равно она есть, но она уже не такая. Это как минимум. Надо прошиваться, пробовать. Так, все. Спасибо, гаражик. Закроют тебя, наверное. В общем, что по катализатору? Стуки. Серьезных стуков нет, все. Сбил системы. Так, говорю, надо попробовать прошиться. Вот как прошьюсь, я думаю, будет эффект. Звук стал с 1000 до... Нет, наверное, с 2000 до 3. Не знаю, слышите, нет? Такой звон. Говорят, у кого-то есть, у кого-то нету. Пристегнулся, говорю, конечно, давай. Грязный ремень, то есть чистый ремень на грязное тело, нахуй. Ну и по коробке, ребят, также я сразу не могу сказать. Я могу в это видео вставить через, допустим, через 3-5 дней, как я покатался. Но я уже в следующем видео вам про что-нибудь буду снимать и уже расскажу, что как с коробкой. Ну, пока вот сейчас там мягче, не мягче, я не могу сказать, что она мягче включается. Поэтому как-то так, ребят. Опять такая серия информационная. Скажете, задолбал, где, блядь, нормальные видео? Пока так, ребят. Скоро будут нормальные видосы. И диски, и все остальное. Ну как скоро? Сначала надо делать кузов. Вы сами видели, что с кузовом. Поэтому, ребят, давайте. Спасибо, что посмотрели. Может,
кто-то переживал за стук, видео посмотрели и полегче стало. Также попрошу поставить лайк, если понравилось видео. Ну и, соответственно, подписочку можно было бы, потому что это капец как долго все это набирается. Я не говорю, что надо быстро, ну вообще просто вот, может, вообще просто вам говорю, что долго все это. Ладно, ребят, все, давайте, пока, до следующего видео. Экстренное включение. На самом деле не пришлось долго ждать. Практически вот доехал до гаража. В общем, остановился, решил попробовать, стучит, не стучит. Ну, нейтралку, там все дела, сцепление, не сцепление. Стучит. То есть замена масла не помогла. Бывает и такое. Бывает в жизни огорчения, ёпте. Ну, так или иначе, я уже уверен, что у меня масло не вода, как то было, а новое, свежее. Уже по-любому коробке лучше. Поэтому я фиг знает, неохота сейчас скрывать не тот момент, когда она начинает так делать. Но я уверен, что она и до меня стучала долго. То есть, блин, не могла она у меня взять так раз и застучать. Поэтому пока что предпринимать я больше ничего не буду. Как-то так. Это по-любому коробка. То есть, если бы что-то со сцеплением, то я бы выжимал и начинала стучать. Я так думаю. А тут, получается, нажимаешь, он перестает стучать. Это значит в коробке что-то. Потому что на нейтралке же там есть какие-то движения. Ну, кстати, сильно даже я не расстроен, потому что это не резко все началось.